Всем привет и добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Алина, и я помогаю тем, кто учит русский язык как иностранный, заговорить на нем более уверенно и естественно. Сегодня предлагаю просто поговорить обо всяком разном. Вообще я хотела сделать пересказ какого-нибудь произведения. Если вы помните, несколько месяцев назад у меня выходило видео пересказа «Пиковой дамы» Пушкина. Если не видели, посмотрите. И многие из вас положительно на него откликнулись, поэтому мне хотелось бы этот формат повторить. Но в том дело, что за это время я не прочитала ничего такого, что захотелось бы вам пересказать. Поэтому это будет просто беседа, и посмотрим, куда она нас заведет. Активируйте субтитры, если они вам нужны, а мы начинаем. Ну и раз уж я заговорила о книгах, покажу вам, что я читаю на данный момент. Вообще, в этом году или в прошлом году, я уже не помню, я решила, что очень хочу углубиться в русскую классику, потому что многие произведения я либо не читала, либо читала в школе, это было давно, и, конечно же, я уже ничего не помню. И плюс мне хотелось бы прочитать это в более осознанном возрасте, потому что воспринимается это по-другому. Поэтому я периодически читаю какие-то произведения из русской классики. На данный момент это Чехов, школьное чтение. Здесь 4 пьесы, ни одну из них я раньше не читала, поэтому исправляюсь. Не могу сказать, что мне очень интересно, но это помогает мне заняться полезным делом с утра. Обычно я читаю книги с утра, потому что если это попытаться делать в течение дня, день, он обычно такой плавающий, никогда не знаешь, что тебе придется делать, чем тебе придется заниматься. А утром мне нравится никуда не спешить, проснуться, полежать, поваляться, что-то посмотреть, что-то почитать. И вот я решила, что это идеальное время, когда я могу почитать книгу именно с утра, потому что это то спокойное время, когда его можно заполнить такой полезной деятельностью. И в основном, если я что-то читаю по утрам, то это художественная литература, потому что у меня есть книги, которые я еще не закончила по экономике, по финансам, по коммуникациям. И это те книги, которые не очень хочется читать с утра, потому что там надо думать. Ну, или не думать, а как-то вникать в это. И это уже не про спокойное утро, это про мозговую деятельность с самого утра. Поэтому иногда, конечно, я их тоже читаю, но в основном стараюсь, если что-то и читать, то художественные произведения, чтобы это было легко и понятно. У меня еще большой список литературы, который я планирую прочитать, поэтому я думаю, что там наверняка найдется что-то, о чем я вам потом расскажу. Дальше, о чем я хочу поговорить, это про изучение нового языка. Если вы помните, в прошлом году, в конце прошлого года, я собралась учить греческий. Я начинаю учить греческий язык. И я успешно начала. Начала я его, правда, учить только в конце февраля, поэтому времени прошло еще не так много. Но мне интересно. Он непростой. И это было ожидаемо. Самое сложное – это, наверное, буквы. Следующая буква – пси. Читается как Пси. Пс, буква сигма. Сигма, извините. А чё их 3? Пси. Пси. Вот это вообще на кактус похожа буква. Красивая Да. буква. Я ее люблю и в русском языке. Она, кстати, почти так же пишется. Ну, конечно, не самое сложное. Самое сложное я имею в виду на начальном этапе. Потому что, как у меня, например, было с французским, из-за того, что он похож на другие языки, которые я учу, я, в принципе, могла с субтитрами много чего понимать, не зная французского. А здесь такая история не прошла. Здесь непонятно ничего. Хотя есть очень много слов, которые похожи даже на русские слова. Есть много слов, которые похожи на другие языки, которые я учу. И как бы ни казалось, что это помогает, но не так сильно, как хотелось бы. И для меня самым сложным вначале было научиться воспринимать греческие буквы
и понять, как они читаются. Потому что очень много путаницы из-за того, что я привыкла, что для меня иностранный язык — это вот с такими буквами, которые читаются определенным образом. А в греческом есть буквы, которые похожи на те, с которыми я уже была знакома, но читаются они совсем по-другому. И, наверное, в моей голове было сложно уложить вот эту разницу, когда ты видишь похожие буквы, но не понимаешь, почему они читаются по-другому, и почему они вообще другие. При этом много букв, которые похожи с русскими буквами и читаются как русские буквы. Просто в моей голове, например, буква «Р», русская буква «Р», в других языках читается как «Пи», «П» или что-то подобное. Поэтому мне кажется, что и в греческом она должна читаться так же, потому что это иностранный для меня язык. И как будто бы в голове сидит мысль, что все иностранные языки, у которых есть эта буква, она везде должна читаться вот таким образом. Но на самом деле все не совсем так. Поэтому это с какой-то стороны помогает, с какой-то стороны путает. Но я думаю, что это дело времени, нужно просто побольше заниматься, практиковаться. Я не до конца довольна своим процессом обучения, потому что у меня нет, к сожалению, достаточного количества времени, чтобы более глубоко погрузиться в греческий язык. Поэтому я занимаюсь не так много, как мне хотелось бы. Но я надеюсь, что ситуация поменяется, и я смогу быть более вовлеченной в этот язык, потому что он, конечно, интересный. Еще я скоро еду в долгожданный отпуск. Я этому очень рада, потому что я люблю отдыхать. Вообще я стараюсь выбираться за пределы города хотя бы раз в 3 месяца. Не обязательно, чтобы это было что-то масштабное и далекое. Это может быть просто какой-то близлежащий город для смены обстановки. Поехать туда на пару дней, погулять, посмотреть и вернуться. Зимой это, правда, сложнее сделать, потому что на улице холодно, и особо по улице не погуляешь. А просто поехать куда-то, чтобы посидеть в отеле, это не очень интересно. Поэтому, когда наступает весна или еще теплая осень, я стараюсь куда-нибудь выбираться. Например, недавно я была в Коломне. Это город, который находится недалеко от Москвы. Очень красивый, очень приятный. И я даже хотела снять влог оттуда. Но поняла, что мне не очень хочется брать в руки телефон и постоянно ходить с телефоном и что-то снимать, что-то рассказывать. Плюс, когда что-то снимаешь, хочется еще при этом как-то комментировать, рассказывать какие-то интересные факты. А для этого нужно было бы провести исследования и прочее. Поэтому мне захотелось просто отдохнуть, и я ничего не сняла. Но у меня есть какие-то фотографии, может быть, я вам что-нибудь отсюда покажу. Была очень хорошая погода, и в целом гулять было очень приятно. У меня есть кое-какие картинки Коломенского Кремля и зданий, которые находятся в пределах Кремля. Здесь такие интересные вывески, которые написаны в дореволюционном стиле. Церковь, театр, тоже надпись с твердым знаком, сейчас он пишется не так. Я хожу по пенькам. В общем, город очень милый, не весь, конечно, но, по крайней мере, какие-то центральные части, как и во многих городах. Там было приятно находиться. Потом я ездила в Питер, в Санкт-Петербург. Оттуда у меня только одно видео, потому что в Питер я езжу довольно часто, у меня там живут друзья, и я ездила к ним в гости. И совсем недавно я была за городом, это было очень уединенное место на природе, где было очень тихо, очень спокойно, вдали от города. И с одной стороны, это было интересно. С другой стороны, было интересно только в первый день. Во второй день я уже ходила с мыслью, а чем мне заняться. Мне кажется, что это не совсем мой формат отдыха, когда вокруг одна природа,
поют птички, сверчки, заняться особо нечем, и надо только наслаждаться тем, что вокруг. Это, безусловно, очень здорово, но мне это быстро надоедает. И еще в такое время на природе у меня часто обостряется аллергия, потому что там много всяких цветений, и поэтому чувствую я себя там не очень хорошо. Это еще один минус в эту сторону. Но там, правда, было очень мило, были красивые озера, тихо, спокойно. Там было несколько озер, и вот на одном из озер очень громко пели чайки, только послушайте. Мне сначала показалось, что это дети кричат. Я не поверила, что это птицы, потому что было очень громко. Я, если честно, не завидую людям, которые жили в домиках, которые располагались прямо возле этого озера, потому что они так кричали бесконечно и утром, и днем, и вечером, и, по-моему, даже ночью. Там в целом было чем заняться. Это озера, которые окружены карьерами. Для удобства мы их называем горами. Вот так они выглядят. То есть это не горы в привычном понимании, а просто возвышенности. И там можно было погулять по ним. Но как только я их увидела, первое, что я спросила у людей, которые там работают, нет ли там каких-то опасных животных. Я имела в виду змей, потому что я очень боюсь змей. Мне сказали, что там водятся ужи, но змей нету. Меня это, как вы понимаете, не успокоило, потому что для меня не важно, змея это или уж, это все змеи, это все ползучие вот эти вот. Я очень надеялась, что я не увижу никаких змей, потому что одно дело знать, что они там есть, другое увидеть. Я надеялась, что я не увижу, чтобы я спокойно там находилась. И что вы думаете? Я увидела вот такую змею. Мне кажется, она была размером с метр, и она проползла прямо перед моими ногами. Очень спокойно, конечно, она меня не тронула, я ее тоже. Но мне было так страшно. Я в этот момент замерла. Я удивляюсь, как я не побежала с криками. Кричала я уже потом, когда это все прошло, и я осознала, видимо, что передо мной только что проползла вот такая змея. Я начала кричать немножко. Но все хорошо, ничего страшного не произошло, просто сам вид этой змеи меня очень расстроил. Расстроил настолько, что мне потом не очень захотелось там вообще находиться. Поэтому это, конечно, в моем случае минус природы, почему я не люблю вот эти вылазки на природу, потому что там всякие змеи, мошки, комары, осы. Это все меня начинает раздражать, я начинаю чесаться от этого. Мне поскорее хочется домой. Поэтому я делаю вывод, что просто такой формат отдыха не для меня. Но для разнообразия почему бы не выбраться туда на пару дней максимум. Вот, но этот отпуск, который у меня будет совсем скоро, он будет длинным, поэтому это не на пару дней, поэтому я очень рада. Но еще я очень рада, потому что у нас на улице очень холодно. Сейчас начало мая, у нас периодически идет снег. И это, конечно, не радует, потому что здесь есть и плюсы, и минусы. Плюс в том, что я уже сказала, что у меня аллергия, я аллергик, и когда на улице холодно, я себя чувствую лучше. Наверное, потому что все цветет не так активно, и самочувствие у меня лучше. Но просыпаться при этом по утрам очень тяжело, потому что ты открываешь глаза, за окном серо, иногда по окнам барабанит дождь, иногда слышно, как там дует очень сильный ветер, поэтому в мае такая погода кажется недопустима. Очень хочется, чтобы она не была допустима, но мы ничего не можем с этим сделать, потому что это природа.
Вот, и поэтому я тоже очень рада, что скоро я полечу в тепло. Я думаю, что я вам потом расскажу о своем отпуске и, может быть, даже покажу какие-нибудь моменты. И, может быть, даже сниму для вас влог, потому что мне самой очень нравится этот формат. Я бы сказала, что это мой любимый формат взаимодействия с иностранным языком. Я очень люблю смотреть влоги. И иногда мне очень грустно, что я их не делаю для вас, потому что мне бы этого очень хотелось, но, наверное, из-за того, что нет привычки или навыка в создании влогов, это все откладывается в дальний ящик и забывается. Но знаете, что я об этом помню. Я знаю, что многим из вас влоги нравятся точно так же, как и мне. Поэтому я очень постараюсь как-то почаще их делать. Думаю, что на этом я остановлюсь, чтобы это видео не получилось слишком длинным. Если у вас есть какие-то вопросы, вы можете писать их в комментариях. И, возможно, я сделаю подобное видео, в котором буду отвечать на ваши вопросы. Поэтому, если есть что спросить, пишите об этом внизу. Надеюсь, что вам было полезно, и вы немножко потренировали свои ушки, послушали что-то на русском. Спасибо, что смотрели. Увидимся в следующем видео. Пока-пока! Whip up my appetite.